Приветствую вас, драгоценная церковь. Слава Богу. Слава Богу. То, что у нас есть очередная возможность собраться здесь в единстве, все вместе, слушать Слово Божие. Действительно, как сказал брат Петр, мы имеем большое счастье, большую радость. Действительно, когда мы с Богом, когда мы в единстве можем слышать Слово Божие. Слава Богу. Перед тем, как проповедовать, я подготовил слово. Сегодня я подготовил проповедь, и тема моей проповеди – камин. Да, камин, который бывает в домах, в квартирах. Я хотел бы привести некий такой прообраз камина и сравнить, сопоставить некоторые функции, которые связаны с христианином, с верующим человеком. И я бы хотел привести несколько функций. Первая из них – есть ли у кого-нибудь дома камин вообще? К сожалению, да. Обычно в частных домах, да, все здесь, в городе Москве, мало у кого. Да, действительно, камин очень приятная такая вещь, когда находится в доме. Когда я захожу домой к кому-нибудь, и обычно, когда мы в Смоленск ездим, и не раз мы заезжали к епископу нашему в Смоленской области, Лисовский, кто здесь знает, Жанна точно знает на конференции. Да. И там у него камин большой прям в доме. И когда мы заходим, смотрим, и видим этот камин, такой эффект вау такой происходит. А он часто его зажигает и готовит, у него студия, как бы рядом с кухней. Красиво, уютно. Люди часто проводят время около камина. И какой прообраз хотел бы сказать, то что мы в нашей христианской жизни тоже имеем определенную красоту. Ту красоту, которую вкладывает в нас Бог. Мы наполняемся той красотой, которую хочет Бог, чтобы в нашей жизни было. Это наше поведение, да, простые примеры придут, поступки, разговор, так как мы одеваемся, наши манеры в общении, как мы разговариваем, какие мы поступки делаем. Это несет определенная красота, это стержень, который Бог вкладывает в нас. Это красота. Какую красоту мы видим, которую предлагает этот мир? Это все мы прекрасно видим, и наше окружение. Мы делаем некий анализ, то, что красота, которая предлагает этот мир, и та красота, которую дает нам Бог, это большой и резкий контраст. Мы видим, сколько негатива у людей, у неверующих, да, как они, простые примеры, опять, как они одеваются, как они ведут, как они разговаривают. И мы можем иметь ту правильную красоту только тогда, когда мы имеем общение с Богом, тогда, когда Он действительно может вложиться в нас и менять, давать свою красоту. Вторая функция камина, одна из основных, это тогда, когда она греет, да? Тогда, когда она дает тепло. Классно, когда в холодную погоду, зимой определенно, мы можем находиться возле какого-то очага, который греет нас, дает тепло, да? И также в нашей христианской жизни, живя, мы должны сами гореть и, соответственно, греть тех, которые находятся рядом с нами. Это братья, сестры, это те же самые неверующие, те, когда находятся рядом с нами, мы можем показать примером, сказать доброе слово, посоветовать, наставить на путь истинный, да? Помолиться, сделать доброе. Как написано, не зажегший свечу, в Матфея 5 главе 15 стихе, не ставит ее под сосудом, но на подсвечнике, да, и светит всем в доме. Также и мы, братья и сестры, должны греть, должны отдавать ту любовь, которую мы принимаем, не поступать эгоистично, да. Также еще одно местописание хотел бы почитать, вторая же, Матфея 22 глава, 39 стихом, вторая же, подобно сей, возлюби ближнего твоего как самого себя. Здесь четко говорится то, что
мы должны любить ближнего своего, самого себя, то есть, соответственно, верить тем теплом, той любовью, которую Бог нам дает, делиться тем, что у нас есть в сердцах своих, чтобы те люди, которые рядом с нами, они не погибали. Это одна из самых основных наших функций. Так что будем внимательны в этих ситуациях, да, потому что эти ситуации у нас в каждом дне, и их очень много. Знаете, камин в доме – это хорошо, но часто ли он функционирует? Я знаю, и то, что камин он может отстаиваться, может стоять долго, не функционировать. Хозяева этого дома, камина, они могут долго времени разжигать его. И также в нашей христианской жизни мы можем быть невнимательны, мы можем где-то осуетиться в своих делах, в своей работе, и забывать о тех вещах, которые мы несем ответственность в этом мире, тогда, когда мы должны говорить. И нам задумываться о том, насколько мы функциональны. Камин как может гореть, также он может и потухнуть. Перед сном камин надо тушить, но точно не в жизни верующих человек. Мы не должны тушить ту искру, чтобы не потухала та искра, которую Бог вкладывает в нас. Мы действительно должны питать себя в каждом дне, искать ту искру, назидаться, топить. И, знаете, есть такой стереотип у молодежи, обычно это вижу, то, что они живут от конференции до конференции. Они думают, сейчас поеду, наполнюсь духом, переживу Бога, приезжают и потухают. И опять ждут этого момента, пока будет очередная конференция, чтобы поехать, возгореться, и опять приезжают и потухают. В чем проблема? Да, это хорошо, конференция, это замечательно, слава Богу, за такие моменты, где мы можем переживать, наполняться, сокрушаться, но есть интервалы между конференциями, там, где мы должны также гореть, также переживать Бога, независимо, где мы находимся на конференции, на съезде. Просто, находясь дома, надо искать также Бога, читать Слово Божие в каждом дне, молиться, переживать. Также хотел привести один пример такой. Часто мы бывали в походах раньше, и моментами бывает, когда мы разжигаем костер. Кто-нибудь разжигал костер? Да. Мне кажется, каждый. И когда была сырая погода, часто бывает очень сложно разжечь костер. Надо найти сухие дрова, надо приложить большие усилия, да, разжечь огонь, чтобы она загорелась. Также, если в нашей жизни мы, если допустим, чтобы где-то наша духовная часть, она потухла, не дай Бог, конечно, нам приходится приложить большие усилия, большие вклады, чтобы действительно разжечься, да. Иногда, как показывает практика, некоторым это бывает и очень сложно, а некоторым вообще невозможно. Мы ответственны над тем, насколько мы сильно горим. Сильно, либо тускло, плохо греем. Знаете, я не знаю, такие примеры привожу, они так часто откладываются, и, наверное, каждый из нас и солому подкидывал, да, поджигал солому. Какой эффект соломы, Маша? Дым. Как? Сильно горит. Сильно горит, ярко, да, но это мгновение, то есть пару секунд, и этой соломы нет. Почему я привел этот пример? Также в нашей жизни мы можем задуматься, чем мы питаемся, чем мы назидаем, какой вклад мы вносим в свою жизнь духовную. Это может быть та солома, которая на сегодняшний день нам
Мы помолились один раз, да, либо почитали один стих в течение дня, не помолились, не почитали даже, не знаю, пару глав, как минимум, не прочитали, а один стих. Это и есть та самая. На самом деле мы должны вкладываться в боли. Как и любой шашлычник, вы знаете, что береза очень хорошо горит, да? Мы должны искать те дрова, которые они действительно дают хороший жар. Дают хороший жар, долго горят. Это наши молитвы, это наши пасты и переживания. Надо задуматься, чем мы топимся, что мы разжигаем, да? Какими поступками, какими служениями. Я хочу, чтобы каждый из нас, я лично, чтобы мы ревновали и горели теми вещами, которыми жаждет Бог по Его воле, да, чтобы мы поступали, питались, назидались. Также я хочу привести один пример из Библии. Даниила, 3 глава, 23 стих. А сии 3 мужа, помним мы эту историю все, сии 3 мужа, Сидрах, Месах и Абднага, упали в раскаленную огнем печь. Есть хорошее местописание для примера. Мы видим этих братьев, да, которые действительно, у них была внутренняя искра, внутренний огонь, которая победила мирскую огонь, победила внешний огонь. Они имели и переживали Божью любовь. Также в нашей жизни мы должны иметь ту любовь, ту искру, которая сильнее того огня, который предлагает этот мир. Будьте горячими, потому что написано: но как ты тепл, а не горячий и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Бог говорит, надо нам быть горячими, потому что любое состояние очень опасно для нашего духовного состояния. Самое опасное состояние — это теплое состояние. Тогда, когда есть такие примеры, братья и сестры, когда годами приходят в церковь, но личного переживания с Богом не имеют. Это то теплое состояние, когда они думают, что они вроде бы спасены, но это есть самообман, и они не имеют спасения. Поэтому в каждом дне будем ревновать, чтобы мы действительно были горячими. Хотел бы, чтобы мы встали, помолились. Действительно, чтобы переживать.